Сьогодні виконується 85 років академічному і драматичному театру імені Пушкіна. Ми поздоровляємо колектив, а також приділяємо увагу розвитку в цілому культури. Адже культура і мистецтво загалом це фундамент, духовний фундамент кожної нації, і кожної держави. Всі обласні театри, а їх п'ять у Харкові. Ми опікуємо і, в тому числі, з цього року запроваджуємо новий підхід у тому, щоб виділяти фінансування з обласного бюджету. для поддержания инфраструктуры, для ремонтувания и для надання качественных и нормальных умов для тех, кто работает в театрах, и, звичайно, для всех зрителей, кто поценивает це мистецтво. Не всегда очень ответственно и всегда приятно общаться с людьми, но особый трепет, я ощущаю, когда встречаюсь с людьми искусства. Потому что культура и искусство в целом ⁇ это духовный фундамент любого государства. И особенно важно поддерживать и развивать именно в такие сложные для страны времена. Мы всегда гордились своей творческой элитой, мы всегда гордились своей наукой, промышленностью, потому что все эти направления имеют свою историю, но главное, имеют людей, которые умеют продолжать традиции. Одним из таких коллективов, безусловно, является ваш. Что хочется пожелать день рождения? Коллективу здоровья, новых творческих успехов, и ярких премьер. Театру всегда собирать залы, всегда наполняться теплотой душевной и яркими овациями. Юлия Александровна рассказала о том, какую огромную поддержку оказывает областная администрация нашим Харьковским театрам. И город необыкновенно благодарен нашей областной администрации за те огромные перемены, которые за последние годы очень визуальные очень понятный и, и хорошо воспринимают харьковчане. Спасибо огромное. Спасибо огромное. Юлия Александровна Светличная, губернатор нашей области. Человек, который побывал здесь несколько раз, который волновался, который переживал за то, что у нас происходит. Это очень трогательно, потому что а, хотелось бы, чтобы а, любовь к театру была действенной, чтобы это была помощь, чтобы это была забота. Но мы ее как раз и ощущаем. Поэтому я... Говорю о том, что низкий поклон за помощь, заботу и любовь о нашем театре и о театрах нашего города. Спасибо. Благодаря Харьковской э, Державной Администрации, благодаря э, Харьковскому, э, Харьковской Раде мы получаем средства для того, чтобы ремонтировать и восстанавливать театр. И за вот эти полтора года была вложена довольно большущая сумма денег, что позволило нам сделать вход в наш театр красивым, светлым, воздушным, гостеприимным. Хотелось бы, чтобы наш театр на сегодняшний день был самым молодым в Украине. Хотелось бы, чтобы наш театр был самым смелым. Хотелось бы, чтобы он был самым стильным, самым модным и, может быть, даже дерзким. Таким дерзким, как и был Александр Сергеевич Пушкин.